завтра будет лучше. Если вымрут все деревья и цветы, если вымрет все население земли, и от 7 грехов останется 3, и сосчитать поштучно можно будет камни, давай запремся в банне, прочитаем Фолкнера, только не говори, что завтра не настанет. Поп и Падро уйдут в молитвенные проповеди, да пропадем мы все пропадом, гори в гиене огненной, давай запремся хоть в чулане, возможно, больше не читая и замирая, слушать, как трещинами рвется планета, как солнце дьявольским циклопом свергает мнимых королей, как за одним потопом следует другой скорей. Давай запремся в шалаше невидимым замком, прощай, земля, Шершеля, Фам, потом, когда перевернется сном последний день земли, я знаю, завтра будет лучше. Завтра